Всем привет, с вами Стокер. Это очередной влог. Еду на пару дней в Словакию, Кежмарок. Хочу посетить теплые бассейны. Ну и если что-то будет интересное, обязательно вам покажу и поснимаю. Ну, в общем, погнали. Ну и вот я уже нахожусь в Словении, Бьяла Вода. Сейчас направляюсь в Кежмарский замок. Покажу, как дойду. Скорее всего, вот этот уже замок. Тут еще рядом там какой-то стоит. Какой-то памятник каким-то героям славянским. В этот замок уже сегодня не зайти по времени. Завтра, может быть, в него зайду. Обязательно вам поснимаю. Прогуливаюсь и вам снимаю виды. Ну а вот я оттуда вышел, я так понял, на главную улицу. Кинотеатр местный. Ну и это как бы, скорее всего, главная улица. В общем, все, немного прогулялся, и теперь я иду домой. Завтра еду в теплый бассейн. Итак, покажу я, где обитаю. Здесь такой небольшой коридорчик. Дальше мы заходим, здесь находится кухня, стол, телевизор. Дальше мы проходим сюда, здесь автоматически включается свет в этом небольшом коридорчике. Здесь у нас туалет и душ. Туалет. И тут находится душ. Дальше мы выходим отсюда и идем. Проходим дальше. Здесь у нас коридоры. Спускаемся по таким ступенькам. Свет включается автоматически. Тут одна комната. И здесь комната, где сплю я. Здесь такая кровать. И диван имеется. Телевизор. Шкаф. Ну и дверь. Выход. А выглядит эта комната в целом. Вот уже следующий день. Я проснулся, покушал. Сейчас еду в теплый бассейн. Ну а в крепость, наверное, послезавтра пойду. Соответственно, поснимаю. В общем, я приехал в этот нормальный парк. Не знаю, получится ли у меня доснять или нет. Дойду, посмотрю и уже тогда пойму. Там вдалеке я вижу горы. Очень ветер большой, не знаю, слышно или нет. Закрою рукой, дабы было получше. Тут ветер поменьше. Там вдалеке вот такие вот горы. Блин, ветер очень большой. А там какие-то есть бассейны. Что-то туда надо. Вообще, как я понял, здание вон, вот это. Ты через него проходишь.
этих бассейнов. Ну, сейчас посмотрим, как это выглядит. Много я покупался уже, взял телефон, дам немного заснять, показать, как тут выглядит. Вот таким вот браслетом открываются шкафчики. Я взял телефон. Вот так вот выглядит самый горячий бассейн. Очень много людей в нем. Там еще есть один бассейн, менее теплый. Ну и вот здесь вот написаны, какие есть бассейны, сколько они градусов, я так понимаю. Нет, здесь не написано, здесь просто написано, что вообще есть. И вот вся план-схема. Этот, получается, бассейн до 38 градусов. Там бассейн, вот этот вот может быть 31-32, а вот этот дальний, ну, где-то, может быть, 28 градусов. Как-то вот так. Здесь у нас отсутствуют бассейны, они не работают. Ну и выглядит это как-то все вот так. Стоит не особо дорого. Ходить, покупаться, я думаю, стоит. Сейчас я это пойду и сделаю. Немного я перепутал. Вот этот бассейн где-то 31-32 градуса. Этот, получается, самый горячий. Я в него зашел и ощутил, что он теплее гораздо, где-то 36-38. А тот, получается, самый холодный, 28, где-то примерно так. Вот сейчас я купаюсь в самом теплом бассейне, получается. Купила такое мороженое, Бохимо какао. Не знаю, правильно ли я прочитал, но вот такое вот мороженое. Похоже как на шоколадку. Снаружи мороженое. Внутри шоколад, это вафля. Сейчас открою и посмотрю, что за мороженое. Вот так вот выглядит внутри данное мороженое. Вот оно. Вот такое вот. Теперь давайте попробую и скажу вам, какое оно вообще, вкусное или нет. Видно, что здесь у нас мороженое, внутри шоколад. В принципе, мороженое пойдет, уже половину съел. Похоже, как здесь, на картинке, но только шоколад не во всю область, а только посередине. Ну а так, мороженое пойдет. Следующий день, 1 мая, проснулся, пойду покушаю. Ну и буду выдвигаться в замок Кижмарок. Смотрел по фотографиям, там есть музей. Я его посещу, поснимаю. Ну вот все, вышел на улицу. Сейчас отправляюсь к замку. Уже подхожу, где я и был в первый день. Напротив тот же стоит памятник. Там он, за деревьями. Ну а я направляюсь вот туда. Вот тут иду. Там вдалеке видно горы. Кижмарок, расположенный на восточной окраине Кижмарок. Возникновение замка датируется 1463 годом. Был задуман замок городского типа, чтобы защищать город от нападения врага. Но его предназначение в действительности было совсем наоборот. Не защищать, а оборонять. На территории замка находится музей. И вот я уже внутри. Это уже внутрь самого замка. Взял экскурсию. Заходить 12. Сейчас только 15 минут. Жду. Захожу и буду снимать внутри. Тут еще такие вот большие шахматы деревянные. И ими реально можно играть, переставлять. Тут видите поле. И вот эти самые шахматы. И они действительно, можно их переставлять. Видите, они двигаются. И можно поиграть, пока ждешь экскурсию. Вот я уже в этом замке. И вот так это тут все выглядит. Тут представлено оружие. Такие вот пистолеты. Оружие и тому подобное. Одежда также их. Вот
Вот еще вот такая вот одежда. И вот такой вот лук. И маленькая стрела у него такая вот. Дальше по лестнице поднимаюсь куда-то выше и пришел. Сейчас буду смотреть, что здесь. А дальше оружие. Вот, вижу обмундирование. Также вот такие вот сабли. И вот здесь тоже сабли. И вот такие тут у них мечи были. 17 век. С позолотой. Вот так вот это выглядело. Ну а я иду дальше. Вот так вот тут выглядит это все с высоты. Те самые шахматы, которые там вот внизу находятся. Ну и сама вот эта площадь, горы. Ну а я пошел дальше. Так вот у них выглядело. Такой стол, в шкафу оружие. Здесь у нас аптека. Здесь какие-то баночки, скляночки, лекарства. Здесь тоже продолжается. Они. И тут оно тоже. А вот это тюрьма. Там вот если вниз посмотреть, там очень глубоко. Ну, поверьте, там очень глубоко. Боюсь уронить телефон, но поверьте на слово. Так, иду дальше по ступенькам вверх, получается. И что там за зал будет, сейчас буду дальше смотреть и вам показывать. Здесь смотровая площадка. Ну и давайте сейчас посмотрим на сам городок. Глянуть, что там находилась та самая тюрьма. Сверху она кажется очень глубокая, но снизу не очень. Что у нас здесь? Здесь у нас фотографии, как это все выглядело. Тут много жило разных народов. И немцы, и венгерцы, и поляки. И вот что они после себя оставили тут. Ракетки, шахматы. Ну а тут вот такие вот старинные фотоаппараты. И вот такие вот получались фотографии. Ну а здесь вот мы видим портреты неизвестных авторов. Такие у них столы, стулья были. Пианино или рояли, можно так их еще назвать. Там еще один стоит. Вот маленький письменный стол. Вот такой вот еще стол с искусственными зефирками. И такой камин, который якобы подсвечивается. Шел я оттуда, вышел, и тут вот такая вот у них была часовня. Вот такая вот у них тут была часовня. Здесь, скорее всего, проводили службы. А вот здесь вот такая вот картина, карта. Все представлено, как это было раньше. Ну и это последний зал. Тут представлено, опять же, что у них было. Вот такая вот, мне подвинулась дрель. Прикольная, старинная. Здесь вот такая вот печка. А еще вот такой вот старинный велосипед. 1888 год. С таким большим колесом.
И сзади маленькая тут. Вот такой был раньше старинный велосипед. Пока не придумали такие, как сейчас у нас. В таких вот одеяниях они ходили. Это вот седло от коня. Наверное, кожаное и деревянное. А, и вот, кстати, упряжка для самого коня. Старинные часы. Тут подковы. И вот в таких одеяниях ходили женщины. В тех одеяниях, которые я показывал вот там, это мужчины, скорее всего, да. Вот такую вот нашел штуку. Это спускаться с горы. Такой вот велосипед горный. Такая тут узкая лестница. Сейчас покажу, как я иду по ней. Было представление, что я тут узко. Тут уже конец. Все. Это весь замок. Показал я вам его. Ну а сейчас буду ехать снова в теплый бассейн. Не знаю, снимать буду или нет. Посмотрим, увидим. А вот тут, кстати, кладбище старое. Старинное. Оно закрытое. И вот там находится домик, где я живу. И вот тут напротив кладбища. Как бы комично это не звучало, но это так. Еще раз я в бассейнах и разобрался немного с температурой. Самый-самый холодный вот тот последний, самый горячий это вот этот бассейн. Потом идет вот тот вот бассейн немного похолоднее, и самый-самый холодный это вот там вот за вот тем вот мостиком находится. Вчера он был закрыт, но сегодня он открыт, и там самая оптимальная вода. Ну, в общем, все, следующий день я уже уезжаю, ехать где-то 6-7 часов. Ну вот и подошла к концу данная поездка. Побывал я в этом небольшом поселке. Его можно сравнить, как в Украине, Трусковец, если кто знает. В Западной Украине есть такое место, где вы можете попить оздоровительной воды, подлечиться, если чем-то болеете. Тут, конечно, оздоровительной воды нету, но есть бассейны, которые я вам показывал, теплые, в которых я и покупался. Показал их замок и инфраструктуру города. Если вы хотите поехать в теплые бассейны, то я вам рекомендую данное место. Ну а с вами был Стокер. Не забывайте подписываться, комментировать и ставить лайки. Также заходите на мой лайв-канал, на канал с украинским караоке и в ТикТок. Все ссылки внизу в описании. Ну в общем все. Всем пока. До следующего видео.